Сегодняшний день, братья и сестры, мы собрались на месте, где родился и возрастал в благочестивой семье великий угодник Божий, милостивый ходатай и заступник, любвеобильный податель, щедрый даров исцеления подару дару дарованного ему от Бога, святитель Иоанн, архиепископ Шанхайский, Сан-Франциский и, как мы называем его, Адамовский, и всеяву Руси чудотворец, покровитель святые обители святые. Остановимся, братья и сестры, на его детстве. Родился он в семье благочестивой. Корень благочестия в этой семье был таковой, что один из Максимовичей был прославлен в лике святых, как святитель Иоанн Митрополит Тобольский, просветитель Сибири, который написал множество богословских трудов, был высоким по духу, святителем Церкви Христовой и нетленными мощами по сегодняшний день почивает в городе Тобольске. И это впоследствии юного Мишу, как называли святители Иоанна, откупили крещение в монашеском постриге, назовут Иоанном в честь своего сродника, его прапрадеда святителя Иоанна Максимовича митрополита Тобольского. Очень интересная страница его детства, братья и сестры, открывает его жизнеописание. Родители его были боголюбивы. Это было видно в том, что они почасту проживали, приезжая паломничать в Святогорскую пустынь, как тогда называлась Святогорская лавра. А повзрослевший Миша, будущий святитель, сам через гору пешком бегал на продолжительные монастырские службы. Афонский устав Святогорской пустыни старцы, духовники, братское пение, стройные чин богослужения, старцы, схимники. Рассказы о не так давно почившем преподобном Иоанне затворники, о чудесах на его месте погребения – все это очень трогало его детскую чистую душу. И в душе он уже с детства стремился быть Божьим. В чем это проявлялось? Когда ему как ребенку покупали солдатиков то он их наряжал монахами, а из игрушечных фортов выстраивал монастыри и играл в монастыри. И такие игры были. Он, как говорит его жизнеописатель, он старался быть мирным и дружить со всеми своими сверстниками, но стремился к уединению. Особенно любил животных, из них выделяя собак, как-то по-особому, по-доброму относясь к ним. Особо была любовь его к святыням. Он любил собирать иконы и книги. Из собранных им книг в детстве была огромная библиотека духовной литературы у Павла Максимовича. А говорят, что вот на этом месте, где сейчас стоит храм, а когда-то здесь стоял дом родителей Бориса и Глафиры, родителей святителя Иоанна. Дом был двухэтажный, по шесть комнат на каждом этаже, и все эти комнаты снизу домику были уставлены иконами, которые покупал и собирал маленький Миша Максимович. Так что уже под конец, уже не было куда и ставить иконы, что отец даже взмолился, что не надо, уже хватит сынов, уже очень много икон в доме. И тогда он попросил, а можно я еще одну, последнюю куплю, потому что, как говорят, что он жил в послушании родителей. И всегда голос родителей, даже когда уже он был епископом, он был для него важен, и он старался жить в послушании своим родителям и их родительскому слову. Очень высоко ценя его. И отец согласился, какую же ты хочешь купить, икону? Всех святых в земле русской просиявших. Эту иконочку приобрел, и она добавила еще то количество икон святых, которые находились в доме. Вы знаете, как-то в житии преподобного Георгия Затворника Задонского есть такой случай. Он был затворником, у него было очень много икон в келье. И однажды посетители, не особо видно духовное рассуждение, придя к нему в келье, говорят, вот ты затворник, не стяжатель, а вот сколько у тебя икон в келье настяжал. И он, смутившись, пораздавал все иконы, оставил одну только маленькую. Но пришла подвижница благочестия, была такая Дарья Сезеновская, правильная. И она зашла, посмотрела на голые стены в его теле и говорит, Георгий, а ты то ли в записался? Да нет, матушка, что ты? Я православный был, я остаюсь. А где же твои иконы? Она сказали, что стяжание это нельзя мне, как монаху, затворнику. И тогда она сказала мудрые слова. Глупый ты и глупых людей послушал. Ведь иконы это святыня. Стяжание святыни не вменяется монаху стяжание. А воззрение на святыне освящается человеческое зрение. А через зрение мы ведь знаем, как освящается душа. Ведь мы через зрение подчас сейчас душу можем освернить, когда смотрим на что-то неподобное, но зрение на святыне мы можем освятить свою душу и доброе, и Божье, или что-то посеять, а то и возрастить. Что-то, что принесет нам плод духовной жизни. Святитель Иоанн с самого детства стремился жить духовной жизнью, и его духовность была такова, что француженка, которая служила в служении в них католичка, видя святую жизнь мальчика, приняла православие, и отрок Михаил тогда наставлял ее в основах православия, перед тем, как ей принять святое крещение. Очень занимательный и интересный случай случился с ним, когда он в 1909 году, когда был юбилей 200-летия Полтавской победы в Полтавской битве, и был торжественный парад, и на тот момент он учился в э, кадетском училище Полтавском, как принято было у дворян, отдавать мальчиков учиться в военное училище, чтобы они привыкали к строгости, к дисциплине, к такому самоотвержению, то есть воспитывали таких мужественных уже, как бы с детства людей в них. И вот шел парадный марш в кадетский корпус по площади мимо кафедрального Полтавского собора. Великий князь, губернатор, все знать присутствовали на трибунах, и вдруг, нарушивший строй, из ряда вышел юный кадет Максимович, когда их строй проходил мимо кафедрального Полтавского собора, повернулся к храму, истово перекрестил себе крестным знаменем и поклонился к храму Божию. За это он был наказан начальством училище. Но когда это дошло до великого князя, то великий князь сказал, а за что же здесь наказано? Ведь ребенок явил искреннее, не лицемерно, не человеку угодья, а искреннее почтение к Богу, как и мы все должны являть. Да он для нас примером должен быть. Не человеку угодья он перед нами вышагивал с троим шагом, а Богу воздал честь первую, нежели нам. И он вместо наказанного стал героем дня. Впоследствии он хотел поступить в Духовную Киевскую Академию, но родители настояли, чтобы он поступил в юридический университет. И он послушался родителей, но как говорит его житие, что он, участвовал в университете, больше прилежал к чтению житий святых. Он успевал по всем предметам, и у него хорошо шли занятия по всем предметам университетским, но основное изучение его, это было изучение житий святых. Причем, и он не просто читал их поверхностно, как говорит жизнеписатель его юности и молодости, а углубленно изучал. Углубленно изучал образ мыслей святых угодников Божьих, образ их поступков, образ их стремлений, их высокое возвышенное богословие. Поэтому впоследствии из этих житий святых мы видим в святителе Иоанне разнообразное проявление разных добродетелей святости. Он и Христа ради был, он был и подобно древним пустынникам, он был и великий молитвенник, подобно древнему сихасту, он был и чудотворец и святелитель, подобно Николаю Чудотворцу. Он готов был и на мучение, и на страдания, так как когда он уже был взрослым, и уже советская власть наступила, он дважды сидел в тюрьме, его сажали. Но заметили, что ему все равно, что в миру находиться, что в тюрьме сидеть, Он абсолютно благодушно и к тому, и к тому относился. И поэтому его оба раза выпускали. Хотя родители умоляли его уехать куда-то, чтобы не подвергнуться заключению или гибели. Но он говорил, без воли Божьей волос головы человека не падает. Мы, братья и сестры, видим, откуда у него идти, не только стремление святости, но откуда сама святость в святителе Конечно же, несомненно, гены. Гены с их благочестивого рода. Когда-то, когда я еще служил в армии и так стремился ходить в храм Божий, я там одна увольнительная, да и у меня не проходили без вне стен храма, а Анна Кирилла нам спросила, а у тебя были в роду монашеские Я говорю, не знаю, возможно были, предположительно. Но были такие, что ходили пешком в Киев, в Почаре, в Иерусалим пешком ходила прабабушка, была на получении благодатного огня. Потом она сказала такие слова, не может у человека быть стремление к Богу, к святости и к церкви, если у него в роду не было людей, живущих благочестиво. Впоследствии у братьев, спрашивая как-то в беседе, разговаривая с братьями монастыря, которые подчас пришли в монастырь из нецерковных семей, и для их родителей подчас даже непонятки, иногда не был выбор из сыновей и дочерей, почему они в монастырь ушли. Но когда я спрашивал, кто у них в роду был, то оказывалось, у кого-то в роду были псаломщики, у кого-то в роду были старосты храмы, где-то нас, священники, монашествующие. То есть у каждого в роду был корень благочестия. И как бы бывает с генами родительскими, мы, братья и сестры, воспринимаем подчас черты характера, даже внешнюю похожесть, даже тембр, тембр голоса. Говорят, голос как у матери или голос как у отца, говорят какие-то привычки, мы принимаем своих родителей с генами, то точно и гены благочестия, гены святости тоже переходят по роду к нам. Но, к сожалению, и гены греха, если таковой зародился в, нашей, в нашем роду, он тоже передается нам, и тоже бывает борь, борется святость нашего рода с греховностью нашего рода. И такая борьба духовная происходит при становлении человека духовным. Мы, братья и сестры, вот заметили такой момент, да, что святитель Иоанн Шанхайский читал «Жития святых», и мы удивляемся поразительной его святости. Ведь католические даже священники во Франции своим семинаристам в католическом семинаре говорили, вы спрашиваете, есть ли сегодня святые? Да посмотрите на улице Парижа, по которым ходит русский босой епископ Иоанн. Они его ставили в пример святости. Для них это было однозначно примером святости и примером какого-то такого уважительного, может в какой-то мере подражания даже для людей ненаверных, для людей католических, он явился, являлся примером святости. Он многим обратил в православие кротким своим словом, а больше молитвами своими и любовью своей. И святостью, которая светом Христовым жила в нем и освещала всех вокруг. Мы тоже вроде вроде ходим в храм, читаем книги, мы вроде исповедуемся, причащаемся из христовых тайн, но откуда у нас бывает возникает какая-то тяга к греху и сама греховная грязь. Да потому что наряду со всем этим, братья и сестры, мы не охраняем свою душу от восприятия греховного мира. Мы смотрим по греховные какие-то передачи по телевизору. Мы читаем и слушаем какие-то по час злобные, непримиримые какие-то слова тех или иных политиков, которые каким-то крайне злобным, подчас таким непонятным настроением настроены, и они вот это выплескивают все на странице газет, журналов, в экраны телевизоров, и мы тоже их слушаем, и их слово, оно тоже там отпечатывается на нашей душе. То ли не хранение зрения, когда сейчас до бесстыдного бывает люди, не хранят как бы внешне христианское благочестие, ходят в таком неприличном для, виде для христианина, то ли какие-то рекламы, то ли в мобильных телефонах, сколько всякой грязи, напичка на там буквально, и не всегда человек может удержаться от того, чтобы это что-то посмотреть, что-то почитать, и, соответственно, какие-то свои чувства греховные, как подбросить дров, как в костер их, чтобы он еще продолжал это греховная страсть, греховное чувство у нас гореть. И вот мы видим, братья и сестры, откуда при избыток святости и откуда эта святость чистым потоком лилась из души святителя Иоанна. Да потому что он ограждал себя от всего соблазнительного грязного и небожьего и старался в душе своей приобрести то, что может его связать с Богом и родным сделать святыми. Для его святые угольники были родные. Для него спасение вечности было главной целью, как когда-то сказал Схиархимандрит Серафим, что если здесь жизнь временная, и мы все это знаем, что мы живем 70, максимум 80 лет и то, кто-то и раньше умирает. Если мы знаем, что это жизнь временная, почему мы так интересуемся всем, что касается этой временной жизни? диетами какими-то, еще какими-то там другими моментами. Всем-всем интересуется, что касается этой греховной жизни. Но если основная наша жизнь – это вечность, говорит Отец так мы, наверное, максимально должны узнавать о ней. Все, что можем, максимально узнать. Как там живут, какие там условия жизни, как туда попасть, как нужно жить, чтобы быть там своим. То есть это основное стремление должно из чтений и, святых, и святоотеческих книг, и из жизни святых угодников Божьих. И, соответственно, даже есть и передачи, братья и сестры, такие как «Спас», «Союз», церковные передачи. Но ну, как часто мы эти передачи не смотрим, а переключаем на новости, на какие-то политические дебаты, еще на что-то. Нам почему-то по греховному нашему человеку все там интересно, что он там скажет. А нам важнее знать, что говорят святые угодники Божии. Нам важнее знать, что нам говорит Господь через них.